Всем неравнодушных к спорту привет, меня зовут Мирон Соколов, и я расскажу вам о всех основных последних событиях из мира спорта. Погнали! Вчера прошла жеребьевка группового этапа Лиги Чемпионов, где все команды, отобравшиеся в розыгрыш Лиги Чемпионов 2021-2022, узнали своих ближайших соперников. Давайте рассмотрим каждую группу по отдельности. Группа А, в нее попали финалист предыдущего розыгрыша Лиги Чемпионов английский Манчестер Сити, недавно взорвавший трансферный рынок со своим новым новоявленным форвардом в составе Лео Месси французский ПСЖ, а также немецкий Лейпциг и бельгийский Брюгге. Группа Б, в нее попали испанский Атлетико Мадрид, английский Ливерпуль, португальский Порту, а также итальянский Милан. Группа С, в нее вошли такие команды, как Лиссабонский Спортинг, немецкая Боруссия Дортмунд, чемпион Голландии Аякс и турецкий Бешикташ. Группа Д. В эту группу попали миланский Интер, мадридский Реал, донецкий Шахтер и дебютант группового этапа Лиги Чемпионов молдавский Шериф. Группа Е. В этой группе нас ожидает битва между мюнхенской Баварией, испанской Барсой, португальской Бенфикой и киевским Динамо. Группа F. В этой группе оказались финалист последнего розыгрыша Лиги Европы испанский Вильярреал, английские Красные Дьяволы Манчестер Юнайтед, итальянская Аталанта, имеющий в своем составе Алексея Миринчука, и швейцарский Янг Бойс. Группа G. Тут у нас сенсационный победитель последнего розыгрыша чемпионата Франции Лиль, испанская Севилья, австрийский Зальцбург и немецкий Вольфсбург. И, наверное, самая интересная для нас группа H. Здесь единственной российской команде, которая отобралась с группового этапа Лиги Чемпионов, питерскому «Зениту», предстоит побиться с такими грандами, как победитель последнего розыгрыша Лиги Чемпионов лондонский Челси, туринский Ювентус в составе с мировой звездой Криштиану Роналду, а также достаточно уверенно прошедшим сито квалификации шведским Мальмё. Теперь к другим новостям. Вчера были сыграны 4 матча в Тинькофф российской премьер-лиги. Футбольный клуб Уфа на своем поле уступил Самарским крыльям Советам со счетом 2-1 на 27 и 29 минутах Спасов Зиньковского. Отличились сначала Чернов, а потом Лушенков, а у хозяев на 61-й минуте один мяч отквитал, а Галаров на большее хозяев не хватило. В другом матче игрового дня московский «Спартак» также принимал на своем поле футбольный клуб «Сочи» из одноименного города. И в этом матче тоже сильнее оказались гости, и тоже со счетом 2-1. Стоит отметить, что матч прошел с обилием желтых карточек. Главный арбитр матча Виталий Мешков показал их аж 7. Но первый тайм прошел без голов, и на перерыв команды ушли с нулевой ничьей. Однако после перерыва Роман Зобнин на 60-й минуте вывел красно-белых вперед, но удержать преимущество не удалось. Сначала на 65-й минуте Максим Барсов сравнял счет, а спустя 7 минут Артур Юсупов принес сочинцам победу со счетом 2-1. В третьем матче игрового дня Ахмат встречался с тульским Арсеналом, которым праздновал победу также со счетом 2-1. Еще до перерыва команды успели обменяться голами. Сначала на 31-й минуте Канате вывел грозинцев вперед, но уже на 38-й Степанов равновесие восстановил. На перерыв команды ушли при счете 1-1. После перерыва игра была равная, но с небольшим преимуществом хозяев. Но забить ни тем, ни другим так и не удавалось. Лишь на 95-й минуте Игорь Коновалов забил победный для Ахмата мяч, принеся победу своей команде. В центральном же матче этого тура между питерским «Зенитом» и московскими армейцами обилия голов не было. В первом тайме игра была равная, с обоюдоострыми моментами, но забить командам так и не удавалось. На перерыв команды уходили с безголевой ничьей. После перерыва «Зенит» начал создавать больше острых моментов, и это преимущество в итоге увенчалось успехом. На 82-й минуте Сердар Азмун после паса Артема Дзюба, обыграв нескольких оппонентов, поразил ворота Игоря Акинфеева. В конце ЦСКА стала открываться, идя в атаку, и «Зенит» на контратаках мог отличиться еще раз, но этого не произошло. Более счет в матче не изменился. 1-0 победу праздновал питерский «Зенит». Свежая трансферная новость. Реал Мадрид и Пари Сен-Жермен приближаются к завершению переговоров по нападающему Килиану Мбаппе, сообщает ESPN со ссылкой на источники. Испанский клуб предложил 170 миллионов евро за 22-летнего француза, а также 10 миллионов евро могут быть выплачены в качестве бонусов, что устроило парижан. Ожидается, что соглашение будет достигнуто в течение нескольких часов, несмотря на то, что руководство этим летом рассчитывало продлить контракт с Мбаппе. Ранее парижский клуб отверг предложение в размере 160 миллионов, при этом сам Мбаппе дважды отказался продлевать контракт с ПСЖ, который истекает 30 июня 2022 года. Напомним, Мбаппе перешел в ПСЖ из Монако в 2017 году на правах аренды, а затем клуб выкупил его за 145 миллионов евро. С тех пор он забил 133 гола и сделал 63 голевые передачи в 174 матчах за парижан.
О пляжном футболе. Вчера состоялись четвертьфинальные матчи Кубка мира по пляжному футболу. Сборная России одолела сборную Испании со счетом 4-2. Теперь наша команда встретится в полуфинале с командой Швейцарии, которая уверенно разгромила команду Уругвая со счетом 10-1. Вторую же пару полуфиналистов составят сборная Японии, которая в дополнительное время одолела команду Таити со счетом 5-4, и сборная Сенегала, которая сенсационно лишила сборную Бразилии полуфинала, также дополнительное время с тем же самым счетом 5-4. Полуфинальные матчи пройдут 28 августа в 18:00 и 19:30 соответственно. Это были все основные спортивные новости к этой минуте. С вами был Мирон Соколов. Всем спасибо за просмотр. Всем пока!